Спілки залізничників України до складу комісії реформування залізничного транспорту. Вимагаємо! вимагаємо, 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 звільнити чиновників, які засаділись на містах начальників залізниць. Звільнити чиновників, які годами сидять в Укрзалізниці і в Міністерстві інфраструктури. часи Трутити людям відповідно зародної плати відработаних часів. Звільнити чиновники, які засаділись на містах начальників залізниць. Звільнити чиновники, які годами сидять в окрім залізниці в Міністерстві інфраструктури. Я представитель транспортного профсоюза города Киева. И вместе с тем голова первичной проспектовой организации троллейбусного депо номер один. Мы вымогаем в своевременной оплаты заработной платы согласно коллективному договору. То есть 22-23 у нас авант 6-7 зарплата. На протяжении 6 лет этот коллективный договор нарушается. То, что там по телевидению говорят, что там недавно выступал руководитель Киев-Постранца и говорил, что мы до конца 27 декабря закроем все, а уже должны были в пятницу выплатить за сентябрь и за октябрь, что не выполнено. И согласно коллективному договору, руководитель несет ответственность за несвоевременную оплату заработной платы. И это длится у нас на протяжении 6 лет. И руководство города, закрывает на это глаза прокуратура и другие организации, департамент транспорта. На протяжении шести лет мы находимся в состоянии голодомора, который...